Баллада о Волоке. Отрывок из поэмы «Волок». Край рассветный непогодою надут. Прорицатели, пророки, боги лживы. А по небу лодью волоком ведут. Тянут так, что рвутся с треском жилы. Пахнет потом разопревшая пенька, брань иссякла, уступила место гневу. Нелегко волочь на содранных руках чудо лодью да по илистому небу. Хорошо, когда трава или катки, под ногами только ил, да в руку сучья. Легче сдохнуть, надорвавшись от тоски, в небесак волок кровавее, чем на суше. Вот бы бросить, да горяну огнем! Тут с огнем куда как просто, он небесный. По ночам тащить светло, светлее, чем днем. Эй, архангел, где протока? А я не местный. Местным проще, красота, покой, уют. Ветерок земфиром нежным овевают. Бродят сонные, под арфочку поют. Прямо рай, и лучше в мире не бывает. Кинуть все, развлечься мирно на траве, остудить в ключе кровавые мозоли. Только колет острым шилом в голове. Там, внизу, в поту, крови и боли, держат бой на самом крайнем рубеже, редкой цепью заслонив к мосту дорогу. Жизнью распростились все уже, лишь взывая к небу, да не к Богу. Мы успеем. Мы не можем не успеть. Люди головы кладут в подмогу, веря. Лодью тянем, как рыбак, шальную сеть. Небеса упорным шагом мерят.